29 декабря. Сложили печку. У меня съемщик такой. Ничего не плюется. Горит. Упорный кирпич. Все как положено. Здесь хозяин будет дрова складывать. Здесь все хочет обшивать. Пойдем посмотрим, что у нас в парилке. В парилке у нас готовлен ящик под камни. Ну там не видно. Большой ящик. У нас продукты тут. Тут печка сама вот здесь. Чтобы, как говорится, печь дышала. Теплый воздух выходил. Тут он хочет поставить электрическую каменку. Попросил оставить отверстие. Господи, ставьте, говорит, мне отверстие под электрический кабель. Все, говорит, заложите до самого верху. Сама печка-то не такая высокая. Просто стенки подняли выше. Вот на второй этаж пошел дымоход. Вот как-то так. Снимаем там кабель уже. Да? Угу. Все. Съемка окончена. С вами был Эйхман Виктор, город Сыктывкар. Пока-пока.